Привет, с вами опять же Катя. Сегодня я вам покажу всего лишь два бага ВКонтакте. Итак, начнем. Первый баг ВКонтакте. Заходим на взломанную нашу страницу, которую мы взломали в том видео. Так, нажимаем семерку. Вот. вот мы вошли так первый баг вконтакте он у нас вот следующим образом образом выглядит нажимаем на страницу друга которого мы хотим отправить вот несколько раз вот так вот, нажимаем, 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 нажимаем. Давайте еще под Извините за посторонние звуки, если вы их слышите. Мы должны нажимать их до тех пор. Пока у вас не будет... Сейчас покажу, что у вас нужно. Пока у вас не будет. Так, вот это все давайте скопируем. Копируем. Вставляем. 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 Вставляем, блин, вставляем, давайте это тоже все копируем, вот мы все должны это копировать, еще раз ставить, еще раз ставить, еще раз ставить, еще раз ставить, блин, ну что ж такое-то? вот. Вот, мы вбили много-много вот такой код. Код будет этот под описанием. У нас высветилась тема. Теперь мы набираем привет. Как, ну, сообщение. В общем, Вот, вбиваем, занимаешься. Это все удаляем. А тему у нас остается. Нажимаем отправить. Нет, например, вот так смайлик. И нажимаем отправим. Посмотрим, что же у нас отправилось. У нас отправилось черным шрифтом. Привет, как дела? Чем занимаешься? Черным шрифтом. Второй баг ВКонтакте, он очень простой, можно делать в любой группе или на любой страничке. Давайте выберем файл. Допустим, это будет вот такой алмазик. Сохранить сохранить. Ну, сохранить изменения. Вот вот так. Сейчас у нас загрузится минуточку. Сохраняем изменения. Вот. У нас вот такая страничка ВКонтакте получается. Берем, удаляем запись, открываем фотографию, нажимаем удалить. Теперь восстанавливаем запись, перезагружаем страницу. И вот что у нас получается. Андрей Сергеев обновил фотографию на странице 19 секунд назад. Кому понравилось мое видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!